看不到，嘿，他不理你。马上呀。Не спящий, первый раз вижу. Он носится тут как конь, вообще он за угол бегал. Живенький. Он ждет, что вы чувствуете. Такая же фигня, я первый раз вижу, что мотор не сработает. В мешу, куплю. Все спят, а этот шевелится. Видишь, он шевелится, он близко на улице. Да, что? Он причем, по-моему, на руки просился, я не знаю, тут близко. Да, да, они прям могут. И мне кажется, они все постираны. Может такое быть? Ну, поп чистые у них. То есть и кенгуру все постираны, мне кажется. Он уже кабаком себя сдвоил, вы че? Вы же волшебное слово знаете? Не, он же только вот эти есть. Вон, валяется. Так, сколько лет дают? Ну он же сам пришел. Вернее, вылез, да? Ой, вообще такой смешной, красавчик. Куда поверни? Ну так же, достаточно. Ой, малыш прям. Ну, у него вот сумки сидит. Ой, ну как глаза видны. Он вылезает, вылезает. Малыш лезет. Мамка хорошо, но листиков тоже нужно. Там смотри, наверху сидит. Двое. Ага. Так, не видно. Ходит. Двое, обалдеть. Вешали мать бедную. Ехидна. Куала. Оп-оп-оп. Ага. Вытряхнул. Я съел чин, более и заяло. Крылья папоротника над головой. А кто это? Змея, уползающая вверх по склону, с шелестом буравливается в траву. То есть она думает, такое поведение... Ехидна, меня почесавшись что-то ей задней лапкой, одетой в кожаную перчатку, уставилась на меня пугливо-пуговичным, совсем не ехидным взглядом. Австралия, таинственная негостеприимная земля. Не знаю я здесь берега, где б не разбилась в щепки корабля. На полосе береговой
и нынче сможешь ты легко найти следы крушений прошлых лет. Им счета нет, как счета нет несбывшимся надеждам на все то, о чем мечтал. В своей чехотке старый свет. Тенечка. Воздух эвкалиптовый настой. Проходить, отдыхай. Стволы эвкалиптов, органные трубы, которым надоело стоять, тесно прижавшись друг к другу. Вот они, дикие собаки Динки, один в один, как у нас лучше. В сторону. Сентингл, так и замерли, пытаясь высокими раздумьями. А в Мельбурне на ипподроме Флемингтон размыт дождями трек. Но снова мне привидится в лучах прожекторов летящий снег. И снова грязь из-под копыт летит, как от взрывной волны тому, кто позади меня в лицо. И верит мне двухлетка вороной, входя в вираж перед прямой, сшивая дробью трека рваное кольцо. Озеро. Рождающая тумана не спешит с ним расстаться. Это мама пришла. Тени застыли на воде, словно на зеленоватом льду. Вода в озере такая же легкая, как и воздух. Перевернулся. Спит. Выхожу из воды в рассветный туман. И замечаю, там, где только что плавал я, уже болтыхается утконос. Ну, здравствуй, то не знаю что. Оказывается, ты и правда существуешь. Далее кенгуру.